Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы с вами рассмотрим такую вставочку. Центровинку я связала двумя способами. Можете выбирать сами, какую хотите. Одна чуть поменьше, она как маленькая пупырышка, а другая почти на весь наш ромбик. Итак, приступим. Первый ряд. Вообще, раппорт узора у нас составляет 15 петель. Он идет до сих пор. Это если вы хотите, например, вязать именно этим узором свитер, например, или еще что-нибудь, тогда вы вяжете одну перегородочку и один ромбик, потом опять одна перегородочка и ромбик. Итак, приступим. Кромочную петельку мы снимаем. Следующие 4 петельки вяжутся всегда одинаково, поэтому на них заострять внимание я не буду, только один разик. Первая петелька у нас всегда изнаночная. Следующие 2 петельки лицевые мы их с вами перекрещиваем с уклоном влево. То есть первую петельку мы снимаем на вспомогательную спицу или на правую спицу перед работой, ниточка за работой. Провязываем вторую петлю, потом возвращаем первую петельку, провязываем ее лицевой петлей. То есть мы с вами перекрестили 2 петельки в левую сторону. И еще одна изнаночная. Вот эти 4 петли, они всегда вяжутся одинаково. С одной стороны, а с другой стороны, так как я вяжу только полосу, да, вот эту вот, я перекрещиваю их с уклоном вправо, а не влево. То есть по направлению друг к другу. Можете делать как угодно. Хотите, можете в одну сторону все делать. Хотите, делайте так же, как и я. Итак, дальше продолжаем. 4 петли неизменных. Дальше лицевая, изнаночная. Следующие 3 петельки мы должны с вами опять же перекрестить с уклоном влево. 2 петли лицевые мы снимаем перед работой, провязываем третью петельку лицевой петлей. Переносим обратно 2 первые петли лицевых и провязываем их лицевыми петлями. Дальше идет центральная изнаночная петелька. И следующие 3 петли мы должны с вами перекрестить с уклоном вправо. То есть мы снимаем за работой петельку, ниточка перед работой, провязываем вторую, третью петлю, 2 лицевые петельки и возвращаем сзади первую снятую петлю. Провязываем ее лицевой. Дальше идет изнаночная, лицевая, и последние 4 петли также вяжутся неизменно, как и всегда. Изнаночная, перекрещиваем, сами выбираете сторону, или вправо, или влево. Я это делаю с уклоном вправо. Первую петельку снимаю за работой, провязываю вторую петлю лицевой, возвращаю первую петлю на левую спицу и провязываю ее после второй. Остается изнаночная и кромочная петля. В изнаночном ряду почти во всех рядах петли вяжутся по узору. Над лицевыми петлями провязываем лицевые, над изнаночными провязываем изнаночные. Те ряды, в которых изменений у нас не будет, я буду пропускать, чтобы нам с вами сократить время, не тратить ни ваше, ни мое. А те ряды, в которых у нас будут изменения, я скажу и остановлюсь на них. Итак, второй лицевой ряд или третий ряд. Первые 4 петли мы провязываем неизменно, да, как всегда, стандартом, как я уже и показывала. Дальше петельки у нас чередуются. Там, где была лицевая, мы провязываем изнаночную. Там, где была изнаночная, мы провязываем лицевую. Дальше. Так,
лицевая следующая петелька, мы ее тоже провязываем изнаночной. У нас в центре остаются 5 петель ромбика нашего, которого мы также должны перекрестить с уклоном влево. Для этого можете взять вспомогательные спицы, 2 штуки понадобится. Если нет, то можете вязать как я. Так, первые 2 петельки лицевые мы снимаем перед работой. Третью петельку мы снимаем за работой. Четвертую и пятую петельку мы провязываем лицевыми. Возвращаем центральную изнаночную петельку на левую спицу. Провязываем ее изнаночной. Теперь возвращаем первую и вторую петельки на левую спицу. Провязываем их лицевыми. Таким образом мы с вами перекрестили 5 петель. Дальше продолжаем вязание, чередовать петельки. Там, где была лицевая, провязываем изнаночную, лицевую и изнаночную. Дальше 4 неизменных петли. То есть изнаночная, 2 петельки перекрещенные. И заканчиваем это все изнаночной и кромочной петелькой. Следующий ряд у нас изнаночный, там все петли вяжутся по узору, мы его пропустим. Следующий ряд лицевой. Первые 4 петли провязываем неизменно. Дальше петельки чередуются. И здесь идет у нас расширение ромбика. То есть у нас уже идет вот это место. Итак, для этого мы провязываем лицевая, изнаночная. И следующие 3 петли, то есть 2 лицевые петли от ромбика и петля с правого бока, мы должны с вами перекрестить. Первую петельку мы снимаем за работой, провязываем следующие 2 лицевые петли, возвращаем первую непровязанную петельку и провязываем ее изнаночной петлей. Дальше идет центральная изнаночная петля, и следующие 3 петли мы должны с вами перекрестить с уклоном влево. 2 петельки мы снимаем перед работой, изнаночную третью петлю мы провязываем изнаночной, возвращаем обратно 2 лицевые петельки, провязываем их. То есть здесь у нас уже в центре ромбика 3 изнаночных петли. Дальше чередуем изнаночная, лицевая и 4 петли неизменных, то есть изнаночная, 2 перекрещенные петельки, изнаночная и кромочная. В следующем изнаночном ряду опять вяжутся все петельки по узору, мы его пропускаем. Следующий лицевой ряд. Продолжаем расширение нашего ромбика и вывязываем вот эту центральную пипочку. Возьму, наверное, первый вариант. Второй объясню словами, просто как. Итак, первые 4 петли мы провязываем с вами неизменно. Дальше петельки чередуются, то есть мы провязываем с вами одну изнаночную. И так как у нас дальше идет расширение, мы следующие 3 петельки должны перекрестить с уклоном вправо. Изнаночную петельку снимаем за работой, провязываем 2 лицевые петельки, возвращаем изнаночную на рабочую спицу и провязываем ее изнаночной. Теперь центральные 3 изнаночные петельки. Одну мы провязываем изнаночной, а центральная, вторая изнаночная петля, из нее мы должны вывязать с вами 3 петли. Лицевая, не снимая петельку, вывязываем из нее же изнаночную. И опять же, не снимая ее, вывязываем из нее же лицевую петлю. Итак, вместо одной петельки у нас получилось 3. Дальше у нас идет третья изнаночная центральная петелька. Теперь следующие петли мы должны с вами перекрестить с уклоном влево. 2 лицевые снимаем перед работой, провязываем одну изнаночную петельку,
Прошу прощения. Итак, возвращаем 2 лицевые, провязываем после изнаночной. И в конце чередуем 1 лицевую петельку. Да, у нас она идет изнаночной петлей. И 4 петли, которые остаются неизменными. Следующий изнаночный ряд провязывается по узору. И вот эти центральные петельки, которые мы с вами добирали, да, из одной петли, мы их провязываем изнаночными петлями в изнаночном ряду. Вернемся в следующем лицевом ряду. Так, следующий наш лицевой ряд. Первые 4 петли после кромочной вяжутся неизменно. Дальше у нас осталась 1 петелька. Мы ее должны с вами сдвинуть в центр ромбика. Мы ее снимаем за работой. Провязываем 2 лицевые петли. Возвращаем не провязанную первую петельку. Провязываем ее изнаночной петлей. Дальше довязываем 2 изнаночных. 3 центральные лицевыми. И 2 изнаночных петельки. Итак, следующие 3 петли мы должны с вами перекрестить, вернее, с уклоном влево. 2 петельки снимаем перед работой, провязываем изнаночную петлю, возвращаем 2 лицевые на левую спицу и провязываем их лицевыми. И заканчиваем 4 неизменными петлями. Итак, теперь изнаночный ряд. Если вы хотите провязать так, как первый вариант связан, тогда в изнаночном ряду вот эти центральные петли мы должны будем с вами вывязать в одну. Если вы хотите вязать, как второй вариант связан, тогда изнаночный ряд провязываете просто по узору. Итак, я покажу вам, как сократить 3 петли. Провязываем первые 4 петли, да, неизменно. Dальше у нас идет узор центральный. 2, 3, 5 петель. Итак, вот они, наши 3 изнаночные петельки. Мы должны их с вами провязать лицевой петлей. Подхватываем и за заднюю стеночку провязываем вместе 3 петли лицевой петлей. И заканчиваем с вами вязание по узору. Если вы изнаночный ряд этот провязываете, то есть вы вяжете второй вариант, у вас здесь должно быть 3 изнаночных петельки. Первый вариант сокращаем в одну. Итак, следующий лицевой ряд. Мы должны с вами закрывать наш ромбик. Первые 4 петельки провязываем неизменно. Теперь мы должны с вами ромбик закрывать. 3 петли перекрещиваем в левую сторону. То есть 2 петельки мы снимаем перед работой. Провязываем 3-ю петлю лицевой петлей. Возвращаем 2 непровязанные петли. Вывязываем из них 2 лицевые. Итак, дальше у нас должно в центре остаться 5 изнаночных петель. Если вы вязали как второй вариант, то в этом ряду вы сокращаете эти петельки в изнаночную. 1, 2, 2 изнаночные, потом 3 петли провязываем вместе, если это второй вариант. Если первый, вы вяжете просто изнаночной петлей. 3, 4, 5. У всех должно получиться в этом ряду 5 изнаночных петель внутри. Следующие 3 петельки мы перекрещиваем с вами в правую сторону. Первую петлю снимаем за работой, провязываем 2 лицевые петли, потом провязываем первую изнаночную петлю лицевой петлей. Вот так. Дальше у нас 4 неизменные петельки.
в изнаночном ряду петли вяжем по узору, поэтому я его пропускаю. Итак, последний лицевой ряд нашего раппорта. 4 петли неизменных. Дальше идет у нас чередование петель, то есть 1 изнаночная. Следующие 3 петли мы должны с вами скрестить в левую сторону. 2 петли снимаем перед работой, провязываем 3 петельку лицевой, возвращаем 2 лицевые петли, провязываем их после 3. В центре у нас остается 3 изнаночных петли. Следующие 3 петельки перекрещиваем с уклоном вправо. Третью петлю провязываем лицевой. Дальше идет изнаночная и 4 петли неизменных, то есть изнаночная, 2 перекрещенные петельки, изнаночная и кромочная. Изнаночный ряд здесь провязывается по узору. На этом раппорт наш готов. Мы его повторяем с первого ряда. Надеюсь, вставочка вам пригодится.